Знаешь, сынок, в жизни тебе обязательно встретится один тип людей. Они не злые, нет, не всегда. Но у них язык, как наждак, слова, как острый нож без ручки, режут и себя, и других. Такие люди не разговаривают, они обрушиваются, не спорят, нападают. И самое обидное, что встречаются они не где-то в темных подворотнях, а в самых обычных местах. В очереди, на работе, в семье, даже в синагоге, не дай бог. Ты идешь по своим делам, никого не трогаешь, а тут вдруг — бах! Кто-то тебе: что стоишь? Не видишь? Спешу. Или: ты что, не понимаешь с первого раза? И вот ты уже чувствуешь, как внутри все закипает, сердце колотится, а язык сам готов выстрелить в ответ. Хочется сказать что-то острое, поставить его на место, чтоб знал: со мной так нельзя. Но знаешь, что в этот момент происходит? Ты попадаешь в ловушку. Потому что грубый человек, он как паук. Он плетет свою паутину из провокаций, раздражения и обид. И как только ты отвечаешь, ты уже в ней. А потом он уходит довольный, а ты остаешься в мыслях: зачем я это сказал? Почему я позволил себе втянуться? Я видел это десятки, сотни раз. Когда был моложе, я тоже думал: если кто-то хамит, нужно ответить. Жестко, быстро, умнее, острее. Но с годами я понял: победа в ссоре не приносит спокойствия. Ты можешь выиграть спор, но проиграть себе, потому что внутри останется тяжесть, осадок, будто ты съел что-то несвежее. Я помню, как мой дед, мудрый человек, говорил: если ты споришь с дураком, он утянет тебя на свой уровень, а потом победит опытом. Тогда я смеялся. А сейчас понимаю, это была не шутка, это было откровение. И вот, представь себе, однажды ко мне подошел человек. Не просто грубый, а такой, что от него даже воздух становился тяжелым. Он начал кричать, обвинять, размахивать руками. А я стоял и молчал. Не потому что не знал, что сказать. Сказать-то было что. Но потому что я знал, каждое слово, которое я произнесу, станет дровами в его костер. А если я промолчу, пламя само потухнет. И вот тогда, сынок, я увидел, как этот человек постепенно теряет силу. Он не знает, куда деть свой гнев, кому его бросить. И вдруг, впервые за разговор, он посмотрел на себя со стороны. Его лицо изменилось, глаза опустились. А потом он просто сказал: «Ладно, извините», и ушел. После этого я понял одну простую вещь. Иногда самый сильный удар — это тишина, не кулак, не остроумная фраза, не громкий голос, а спокойствие. Потому что грубость живет за счет реакции. Ей нужна сцена, публика, эмоции. Если ты не реагируешь, у нее нет кислорода, чтобы гореть. Многие не верят, пока сами не попробуют. Они говорят: как это не отвечать? Это же слабость. Но скажу тебе по секрету. Только сильный человек может позволить себе не отвечать. Слабый должен доказать, что он сильный. А сильный просто знает, что он им является. Знаешь, как говорил один мой старый друг из Тель-Авива: когда осел тебя толкает, не пытайся толкнуть его в ответ. Он думает, что ты приглашаешь его на танец. И вот сейчас, слушая это, ты, может быть, думаешь: ну хорошо, звучит красиво, по-философски. Но как это применить в жизни? Как поставить на место грубого человека, без слов? Об этом я тебе сейчас расскажу. Но предупреждаю, этот способ не для тех, кто ищет легких решений. Он требует выдержки, ума и, самое главное, внутреннего достоинства. Того самого, что нельзя купить ни за деньги, ни за лайки, ни за чужое одобрение. Так что оставайся до конца, сынок. Я расскажу тебе историю, которая изменила мое отношение к людям и к самому себе. Историю о том, как один грубый человек получил свой самый главный урок — от тишины. Когда я говорю о том, как поставить грубого человека на место без слов, многие улыбаются и думают: да что там, промолчи, и все скучно. Но поверь мне, сынок, это не просто молчание. Это стратегия, искусство, дисциплина, которую учат только жизнью, а не книгами. Позволь рассказать тебе одну историю. Было это много лет назад, когда я только начинал работать в офисе. Я тогда был моложе, горячее, думал, что весь мир — это шахматная доска, а я — игрок,
который обязан выиграть каждую партию. И вот, в один обычный день приходит ко мне коллега, высокий, грубый, с голосом, который можно услышать через 2 этажа. Он начал кричать из-за мелочи. «Почему отчет не готов вовремя? Ты что, вообще работаешь?» Я почувствовал, как кровь стынет в жилах. Хотелось ответить резкостью, сарказмом, словом острым, как бритва. Но что я сделал? Я просто молчал. Он продолжал кричать, меня подталкивал словами и жестами. И тогда я вспомнил слова своего деда. Сила человека не в том, чтобы давить на других, а в том, чтобы сохранять достоинство, когда тебя давят. Я стоял спокойно, как будто внутри меня была невидимая броня. В какой-то момент он начал путаться, его слова теряли остроту, голос дрожал, руки опустились. Он почувствовал пустоту там, где ожидал реакции. И, как ни странно, именно молчание, моя спокойная осанка и уверенный взгляд дали ему понять, что со мной так не получится. Через минуту он просто махнул рукой и ушел. И это не единичный случай. Жизнь полна таких людей. На улице, в магазине, в семье, среди друзей. Один человек, громкий, агрессивный, пытается унизить. Другой — тихий, умный, выдержанный. И вдруг весь гнев рассеивается, потому что для него нет жертвы, на которую можно нажать. Когда я начал понимать это, я заметил интересный эффект. Тот, кто обычно кричит и давит, начинает испытывать внутренний дискомфорт. Он смотрит на тебя и думает, почему он не боится, почему не кричит, почему не реагирует. В этот момент грубость теряет власть. И самое главное, ты сам остаешься в безопасности. Никаких лишних эмоций, никакой агрессии, никакой потери себя. Теперь я хочу дать несколько конкретных практических советов, как действовать в подобных ситуациях. 1. Сохраняй спокойствие. Это основа. Когда человек грубит, он ожидает эмоционального ответа. Он ищет пищу для своего гнева. Если ты молчишь, не реагируешь на провокации, он не получает этой еды. Спокойствие — это твой щит. 2. Не поддавайся на провокации. Иногда люди говорят гадости не потому, что они такие злые, а потому что хотят проверить границы. Это как собака. Если поддаешься, она понимает, что может повторить. Не давай ей такой возможности. 3. Используй язык тела. Взгляд, осанка, мимика. Ты можешь сказать без слов больше, чем любой крик. Прямой, уверенный взгляд, спокойные движения рук, ровная осанка. И человек понимает, со мной так не получится. 4. Контролируй эмоции внутри себя. Очень важно. Я помню, как однажды меня толкнули в метро. Могу сказать, желание ударить было огромно. Но я глубоко вдохнул, посмотрел на человека и просто шагнул в сторону. Он остался злым, а я спокойно продолжил путь. Я чувствовал внутреннюю победу над собой, а не над ним. 5. Понимай мотивацию грубого человека. Часто за грубостью скрывается страх, неуверенность, чувство собственной несостоятельности. Когда ты понимаешь это, злость не захватывает тебя. Ты видишь не врага, а человека с проблемами, который пытается разогнать свои внутренние страхи наружу. Позволь поделиться еще одной историей. Это было уже позже, когда я путешествовал по Европе. В одной маленькой лавке старик начал кричать на меня, что я стою не там, куда он считает правильным. Обычно я отвечал бы шуткой, но в тот день я просто улыбнулся, кивнул и молчал. Старик сначала удивился, потом посмотрел на меня так, словно увидел кого-то другого. Его глаза смягчились, голос стал тише. Он закончил свое недовольство, извинился и ушел. Я понял, одно спокойное действие изменяет атмосферу полностью. Если суммировать, сынок, урок очень простой. Молчание и спокойствие — самые мощные инструменты против грубости и хамства. И это не пассивность, а активная стратегия. Не нужно кричать, оскорблять или пытаться доказать, кто прав. Достаточно показать, что твой внутренний мир недоступен для чужого гнева. И еще важная вещь. Это работает не только с грубыми людьми. Это работает и с конфликтами, и с ситуациями, когда ты сталкиваешься с несправедливостью. Мир полон шумных голосов, но настоящая сила — это умение слышать тишину и действовать из нее.
Помни, сынок, что это требует практики. Не получится с первого раза. Иногда человек будет пытаться повторно, проверять тебя. Но если ты сохраняешь спокойствие, сохраняешь достоинство и не позволяешь чужому хамству властвовать над твоими эмоциями, ты выигрываешь не в споре, а в жизни. И вот главный вывод. Грубость — это временная сила. Реальная сила — это контроль над собой. Грубость питается вниманием, эмоциями, реакцией. Лиши ее этого, и она исчезнет. Твоя сила в том, чтобы быть выше, спокойнее и мудрее. Когда я говорю о том, как ставить грубого человека на место без слов, многие думают, да легко сказать, но как это на практике? Позволь объяснить, сынок, на конкретных примерах. Это как учиться готовить традиционный борщ. Рецепт есть, но без практики ничего не выйдет. Представь ситуацию на работе. Ты получаешь электронное письмо от коллеги, который кричит тебе на всю команду, обвиняет во всех ошибках, использует резкие, даже обидные выражения. Первое желание — ответить в том же духе. Но вот что ты можешь сделать. Совет номер 1. Сохраняй спокойствие. Прямо сейчас закрой глаза на секунду и вдохни глубоко. Не реагируй на эмоции в письме. Подожди хотя бы несколько часов, прежде чем писать что-либо. Ты удивишься, насколько сильно меняется твоя реакция, если дать себе время. Например, однажды ко мне пришел похожий случай. Молодой коллега начал кричать на меня из-за ошибки в отчете. Я почувствовал злость, но сразу вспомнил дедовские слова. «Сначала вдохни, потом думай». Я просто ответил спокойно и четко, без эмоций. «Спасибо за замечание, исправлю к вечеру». Этого хватило, чтобы гнев человека начал ослабевать, а атмосфера в команде осталась спокойной. Совет номер 2. Не поддавайся на провокации. Люди часто пытаются проверить, где твои границы. Например, в супермаркете кто-то толкает тебя в очереди, пытаясь пройти вперед. Можно ответить оскорблением, а можно просто остановиться, сделать шаг в сторону и мягко улыбнуться. Поверь мне, улыбка работает магически. Человек, ожидавший реакции, теряет уверенность, и его агрессия рассеивается сама собой. Я видел это множество раз. Один раз в старой книжной лавке меня толкнул мужчина, пытаясь пробраться вперед. Я просто улыбнулся, сказал «Извините, пожалуйста», и отступил. Он сперва удивился, потом сказал «Спасибо» и ушел. Он хотел ссору, а получил урок. Молчание и доброжелательность сильнее крика. Совет номер 3. Используй язык тела. Язык тела часто говорит громче слов. Прямая спина, уверенный взгляд, расслабленные руки, спокойная походка — все это сигнал грубому человеку. Со мной так не получится. Например, когда ко мне подошел агрессивный клиент в магазине, его тон был резким, попытки запугать очевидны. Я не кричал, не спорил. Я просто встал прямо, встретил взгляд и сказал спокойно: «Я понимаю, что вы расстроены. Давайте разберемся». Он сразу сбавил тон. Я мог бы ответить резкостью, но это бы только усилило конфликт. Язык тела и спокойная речь сделали свое дело. Совет номер 4. Контролируй эмоции внутри себя. Эмоции — это топливо грубости. Если ты позволяешь им захватить себя, ты проигрываешь. Я помню случай в метро. Мужчина толкнул меня, хотел спровоцировать ссору. Раньше я, возможно, ответил бы, но я глубоко вдохнул, посмотрел ему прямо в глаза, кивнул и спокойно сделал шаг в сторону. Он остался злым, но конфликт не произошел. А я почувствовал внутреннюю победу. Я выиграл контроль над собой. Совет номер 5. Понимай мотивацию грубого человека. Очень часто за агрессией скрывается страх, неуверенность или чувство собственной несостоятельности. Например, у меня был сосед, который постоянно кричал на детей во дворе. Когда я подошел к нему не чтобы спорить, а просто с уважением поговорить, выяснилось, что у него проблемы дома, стрессы на работе, а крики во дворе — способ выпустить напряжение. Я понял, злость была не на меня, а на жизнь. Осознание этого помогло мне не принимать все близко к сердцу и сохранять спокойствие. Применение на работе и в семье.
На работе грубость часто проявляется через критику, резкие замечания или сарказм. Ты можешь использовать вышеописанные методы, сохранять спокойствие, контролировать эмоции, корректно отвечать, использовать язык тела. Например, вместо того, чтобы сразу спорить, скажи: «Я понимаю ваше замечание. Спасибо за обратную связь. Я уточню детали». Ты не проигрываешь, но показываешь, что не позволишь грубости управлять собой. В семье ситуация немного сложнее, ведь эмоции сильнее, а личные связи глубже. Представь ссору с родственником, который груб или раздражен. Можно молча слушать, контролировать дыхание, не реагировать эмоционально, а после паузы спокойно объяснить свое мнение. Например, один раз мой племянник начал спорить с моим братом, повышая голос. Я просто смотрел, ничего не вмешиваясь. Через пару минут он сам понял, что его эмоции чрезмерны, и сказал: «Ладно, не будем». Молчание и терпение помогли предотвратить конфликт. Применение в публичных местах. В транспорте, магазинах, на улице грубость часто проявляется мгновенно. Здесь важно: не ввязывайся, не поддавайся на провокацию, сохрани контроль. Я видел, как люди начинают кричать на кассира в магазине. Тот, кто спокойно улыбается, объясняет правила и не реагирует на хамство, мгновенно меняет ситуацию. Человек ожидает сцены, но получает спокойствие. Регулярная практика. Важно понимать, что это не приходит сразу. Техника молчания, контроля эмоций, языка тела требует практики. Начинай с малых ситуаций. Очередь в магазине, легкая критика коллеги, ссора в семье. Постепенно ты научишься сохранять спокойствие в более серьезных конфликтах. Со временем это станет твоей привычкой, и твоя сила будет внутренней, не зависящей от внешних обстоятельств. И запомни, грубость питается эмоциями, вниманием и реакцией. Лиши ее этого, и она исчезнет. Ты остаешься хозяином своей жизни. Не нужно кричать, спорить или оскорблять. Все, что нужно — спокойствие, выдержка и понимание, что истинная сила — это контроль над собой, а не над другими. И вот, сынок, мы подошли к самой важной части, к тому моменту, когда все, о чем я говорил, собирается в одну картину. Все, что мы обсуждали — молчание, спокойствие, контроль эмоций, понимание мотивации грубого человека — это не просто советы, а целая философия жизни. Жизнь, как ты уже понял, полна грубости, резкости, раздражения. Но истина проста. Ты можешь контролировать только себя, свои реакции и свое внутреннее состояние. Все остальное — это обстоятельства, которые изменять сложно. Давай я расскажу, как эти принципы работают на практике, если применять их системно. Представь себе день в большом городе. Метро, улицы, магазины, офис, дом. С утра кто-то толкает тебя в метро. Обычное, банальное событие. Но если реагировать на это раздражением, весь день пойдет по наклонной. Сердце учащается, мысли сбиваются, настроение падает. Если же ты вспомнишь наши уроки, сделаешь глубокий вдох, улыбнешься или просто отошьешь в сторону, день идет иначе. Ты сохраняешь внутреннюю гармонию. Тот, кто пытался тебя вывести из себя, остается один на один со своим раздражением. И это работает не только в транспорте, но и на работе. В офисе, где есть строгие начальники или сварливые коллеги, грубость проявляется иначе, через критику, сарказм, давление сроков. Первое желание — ответить в том же духе. Но если ты практикуешь спокойствие, сохраняешь достоинство и реагируешь не на эмоции, а на факты, ситуация меняется. Ты показываешь, что твое внутреннее состояние недоступно для чужого гнева. Один мой коллега раньше кричал на всех, подталкивал, пытался унизить новичков. Я же просто делал свою работу спокойно, отвечал корректно, не вовлекаясь в эмоции. Через некоторое время его агрессия рассеялась сама, потому что никто больше не подпитывал ее реакциями. В семье и среди друзей ситуация немного сложнее, ведь эмоции сильнее, а личные связи глубже. Здесь важно уметь сохранять внутренний мир, даже когда тебя критикуют или обижают. Например, у меня был случай с родственником. Он был раздражен из-за стресса на работе и начал повышать голос на моего племянника.
Вместо того, чтобы вмешиваться с криком, я спокойно посмотрел на ситуацию, глубоко вдохнул и просто сказал ребенку: «Не реагируй на злость, делай свое». Через минуту племянник перестал волноваться, а взрослый понял, что злость не работает. Спокойствие — это инструмент, который меняет людей вокруг тебя, даже если ты не говоришь ни слова. Еще один практический пример из жизни. Старший покупатель в магазине начал кричать на кассира из-за цены на товар. Он ожидал сцены, провокации, реакции. Я просто наблюдал, улыбайся, спокойно помог кассиру разъяснить ситуацию. Человек сначала удивился, потом успокоился. И все потому, что мы не дали эмоциям питаться. Именно так работает стратегия молчания плюс спокойствие плюс контроль эмоций. Слушай, сынок, я хочу, чтобы ты понял одну важную вещь. Эта стратегия не для слабых. Она требует дисциплины, силы воли, терпения и практики. Тебе придется учиться не реагировать на провокации, когда внутри все кипит. Иногда будет очень сложно. Грубость ударяет по самым чувствительным местам, по твоей гордости, по самоуважению. Но помни, настоящая сила не в том, чтобы кричать громче, а в том, чтобы быть выше, спокойнее, мудрее. И вот еще один секрет. Со временем, когда ты практикуешь эти принципы каждый день, ты начинаешь замечать интересный эффект. Грубые люди сами начинают менять свое поведение вокруг тебя. Почему? Потому что твоя внутренняя сила, спокойствие и уверенность создают вокруг тебя ауру, которой нельзя манипулировать. И самое приятное — ты больше не теряешь энергии на пустые конфликты. Твоя жизнь становится чище, яснее, спокойнее. Теперь давай поговорим о ежедневной практике. Чтобы это реально работало, нужно внедрять принципы постепенно. Начни с малых вещей. В очереди, в транспорте, с соседями, коллегами. Обрати внимание на язык тела, дыхание, паузы перед ответом. Заметь, как изменяется реакция других людей, когда ты не реагируешь на агрессию. Потом переходи к более сложным ситуациям. Работа, друзья, семья. Практикуй терпение, наблюдение и понимание мотивов других людей. И постепенно это станет частью твоей личности. Также важно развивать самосознание. Часто мы реагируем на грубость автоматически, не осознавая, что внутри нас задето. Практикуй паузы, наблюдай за своими эмоциями, анализируй ситуацию. Когда ты понимаешь свои триггеры, ты получаешь контроль. И это ключ к мастерству. Грубость больше не управляет твоей жизнью. Помни, сынок, грубость — временная сила, она питается реакциями. Тишина, спокойствие, внутреннее достоинство — вечная сила. Ее нельзя купить, украсть или навязать. Она рождается внутри. И когда ты владеешь этой силой, ты начинаешь видеть мир иначе. Люди, которые раньше раздражали тебя, становятся просто частью фона. Ты сохраняешь энергию для важных дел, для семьи, для себя. И в заключение хочу сказать, если тебе близка такая философия, если тебе интересно учиться жить мудро, оставаться сильным без агрессии и справляться с грубостью без криков, подписывайся на канал. Здесь мы будем разбирать реальные ситуации, делиться опытом, учиться управлять собой и жизнью. Каждый следующий урок будет практическим, честным, без пафоса и с настоящей мудростью. Ты увидишь, сынок, как маленькие шаги, глубокий вдох, улыбка, молчание, контроль эмоций превращаются в настоящую силу, меняющую жизнь. И помни, твоя сила в тебе самом. Сохрани ее, развивай, и грубость никогда не сможет управлять тобой. Шалом, сынок. Жизнь дается не для того, чтобы кричать, а чтобы быть мудрым, сильным и спокойным. И если ты готов идти этой дорогой, оставайся с нами. Мы вместе научимся жить с достоинством и силой, которую не разрушит никакая грубость.